Итак, добрый день, друзья. С нами сейчас Алок, доктор Алок. Он является участником ашрама, и это русские последователи йоги Шри Ауробиндо очень любят с ним разговаривать, и на самом деле это человек, который... Я знаю его лично, это удивительный человек. Мудрость, которую он как бы дарит, которую он делится, это просто невероятная мудрость. И я думаю, что вы это увидите. Он очень открыт к общению. И тема сегодняшнего нашего разговора — это кризис как путь к трансформации внешней и внутренней. И у нас будет, наверное, какое-то количество времени уделено тому, чтобы доктор Алок сам смог рассказать то, что он хочет по этой теме. Но дальше у нас будет сессия вопросов-ответов, где вы сможете задать какие-то вопросы, я их попробую перевести, и, соответственно, будет обратный перевод. Я сейчас выключу свое видео, чтобы мне легче было концентрироваться, и я попрошу тоже вашей поддержки, потому что я не так часто перевожу, и я не профессиональный переводчик, но сейчас у нас другого варианта нет, и поэтому я надеюсь, что все будет хорошо. Вот, наши друзья нам наверняка помогут. Тоже англоязычная. So, I did a small introduction, and now just I'm giving word to you. The topic is crisis as the way to transformation inner and outer. So just say whatever you want, I will translate you into Russian, and then we will have question and answer session. So this is the plan. Okay, namaste, and it's a joy to be with everyone who is here with a wonderful aspiration. We are all, Намасте всем, и здесь и доктор Алок очень рад быть со всеми нами, людьми, у которых есть такое прекрасное, искреннее внутреннее устремление. Let me start with one of the little wonderful statement of the mother. She says, позвольте мне начать нашу встречу с одного прекрасного высказывания матери. Она говорит следующее. The mother says, difficult hours come to earth and men to compel them to renounce their egoism, their personal egoisms. Difficult hours come to earth and men. Мать говорит следующее. Трудные часы приходят к людям и на землю тогда, to renounce their personal egoism and take help in the divine. С тем, чтобы они смогли избавиться от личного эгоизма и принять прибежище и принять помощь Божественного. The first thing that we need to understand is that with all our understanding and all our knowledge, it is still very limited compared to the way divine wisdom operates. Мы должны понять, что все наше знание, все наше понимание, это очень сильно ограничено в сравнении с тем, с видением Божественного. The ways of the divine are often paradoxical. Тот взгляд, который имеет Божественное, зачастую для нас кажется парадоксальным. And they baffle human intelligence. And what? They baffle human intelligence. The ways of the divine baffles human intelligence. И является просто загадкой для разума человека. He casts the seeds of light in the womb of darkness. Господь Божественный посылает свои семена света во тьму. Just as when we plant a tree, we put the seed deep inside the cover of the soil. Точно так же, как мы, когда сажаем какие-то семена, мы их сажаем и укладываем глубоко в почву. Or just as a little
baby is growing in the womb, Или таким же образом маленький ребенок растет в утробе матери. for a long time, the seed and the baby are in a wonderful comfort zone. В tечение долгого времени и как семечко, так и ребенок в утробе матери, они находятся в комфортной для них зоне. The baby is provided everything from the mother directly, and it does not have to struggle or make effort for anything. И ребенок в утробе матери, ему не нужно бороться за что-то, искать что-то, ему все предоставляет тело матери. But as the baby grows, it begins to feel the sense of being stifled. Но в какой-то момент ребенок, он растет, и он чувствует, что он там уже, ему тесно становится. So it kicks about and the womb expands. И поэтому он немножко толкается, и тем самым матка расширяется. But a time comes when the baby's need for growth outstrips the amount to which the womb can actually grow. Но в какой-то момент ребенок становится настолько большим, что он уже не может находиться в утробе матери, она становится слишком тесной для него. And then nature takes another direction. There is labor pain, there is a difficult passage, and then the baby is out into this world. И тогда природа, она принимает другое движение, новое какое-то движение, и ребенок получает свое рождение. So also the growth of an individual and groups of mankind takes place in two phases. И таким же образом внутренний и внешний рост как индивида, так и коллектива, он всегда принимает две стадии. The first phase is the phase of ignorance, and even here Sri Aurobindo says a subconscious yoga is going on. It is a phase of ignorance. Да, первая стадия, она называется стадия невежества, но даже в ней, как пишет Шри Aurobindo, происходит йога подсознательного. There is growth even in ignorance. Whether we want it or do not want it, we grow. Даже в невежестве мы растем, хотим мы этого или нет, мы развиваемся. But this growth has a limit. Just like the baby in the womb, this growth has a limit. Но этому развитию и росту есть предел, точно так же, как есть предел развитию и росту младенца в утробе матери. So there comes a time when the need and urge for growth must become more conscious, and mankind or an individual has to go beyond the limits of his possibilities. И таким же образом наступает момент в жизни индивида или коллектива, когда им приходится выходить за пределы собственных ограничений. It is then that we begin to feel stifled, sense of crisis overtakes us, and even there may be this sense of depression and gloom. Именно в такой момент мы можем чувствовать какую-то тесноту, чувство того, что мы застряли, и даже может приходить какое-то ощущение депрессии, депрессивные мысли. Now, at that point of time, we try to get back to the same comfort zone which we are used to. И в такой момент мы привычным образом пытаемся вернуться в зону комфорта, к которой мы очень привыкли. Take an example of human relationship. Например, рассмотрим человеческие отношения. It starts most often on a wonderful note. Most human beings, when they start the journey of love together, it's on a wonderful note. И человеческие отношения обычно начинаются с очень прекрасных нот, когда люди встречаются, все обычно очень прекрасно и красиво.
But barring a few exceptions, after a time it hits a roadblock. Но за исключением редких случаев, после какого-то времени наступает кризис и какой-то блок. And life begins to become difficult. И жизнь становится не такой уж простой. At that point of time, we have to make a choice. В этот момент времени нам предстоит сделать выбор. Either to use this as an opportunity to grow within in another dimension, Либо воспользоваться этой возможностью роста и развития в новом направлении, в новом измерении. or try to mend and change our outer circumstances. Либо попробовать как-то изменить и адаптировать внешние обстоятельства. So when we try to repair things or even we try to change the person in our life, the basic problem still remains. И когда мы пытаемся починить таким образом внешние обстоятельства или изменить какого-то человека вовне, то, в принципе, проблема остается. And that problem is essentially that what we are looking for and striving for is a change of consciousness within us. И тогда мы приходим к сути этой проблемы, а суть этой проблемы состоит в том, что нам нужно изменить свое сознание. The outer crisis comes to remind us that we need to grow and progress further towards a greater love, a deeper understanding. Внешний кризис приходит нам, чтобы напомнить, что нам следует развиваться внутри к большему пониманию и к большей глубине. And if we do not change within and only keep changing outside circumstances, И если мы не меняемся внутри, а пытаемся изменить только внешние обстоятельства, then the crisis will keep on repeating again and again то кризис будет повторяться снова и снова, until we feel completely stifled and enter into a phase of dark gloom. до тех пор, пока мы не окажемся в совершенно стесненных обстоятельствах и в какой-то темноте. So the crisis comes to remind us of imperfection. И кризис приходит нам, чтобы напомнить о наших несовершенствах. Death is a reminder that the life that we enjoy is imperfect. Он приходит, чтобы напомнить, что тот свет, которым мы довольствуемся, является несовершенным. Broken relationships remind us that the love that we experience is imperfect. И разорванные отношения, разрушенные отношения приходят для того, чтобы напомнить нам, что любовь, которой мы довольствуемся, она является несовершенной. Errors remind us that the knowledge that we have acquired is imperfect. А невежество приходит, чтобы напомнить, что то знание, которым мы довольствуемся, является несовершенным. Agitations and anxiety remind us that what we thought of as peace and comfort was imperfect. И любое возбуждение, беспокойство приходит для того, чтобы напомнить нам, показать, что тот комфорт и мир, которым мы довольствуемся, является несовершенным. And the need for perfection is inbuilt in human nature. А нужда в несовершенстве это просто является частью человеческой природы. We are as if programmed for progress towards perfection. Мы словно бы запрограммированы, чтобы устремляться к совершенству. That is the real reason for our unease and unhappiness in life. Именно это является настоящей сутью наших печальных обстоятельств, в которых мы находимся, нашим неудовлетворении и каких-то бедах. We may blame people, we may blame circumstances, we may blame governments, we may blame policies, we may blame everything. We may even blame ourselves. Мы можем стараться винить
правительство, обстоятельства, кого-то другого, вот что угодно, полицию, какие-то законы. Мы даже можем отдавать эту вину самим себе, винить себя. But blaming and complaining never helps. Neither depression helps. Но винить кого-то или жаловаться — это никогда никому не помогало, и это даже не помогает от депрессии. What is needed instead is to progress towards a greater and greater possibility of perfection. Но вместо этого действительно то, что помогает, это устремление к все большему и большему совершенству. Spiritual wisdom says that this need for perfection comes in us because it is there within us, deep inside within us. И древняя мудрость говорит о том, что эта необходимость в совершенстве, она в нас, потому что на самом деле она является сутью и глубиной нашего существа. If we keep on striving for perfection outside but ignore the inner perfection, then after a time there is imbalance. И если мы будем стремиться к совершенству только вовне и будем игнорировать достижение этого совершенства внутри, то в какой-то момент это все придет к дисбалансу. And when we do that, nature in its deep wisdom, it resets the balance by turning us within through a crisis. И если такое случается, то природа, она восстанавливает баланс посредством того, что она ввергает нас в какого-либо рода кризис. So moments of crisis are moments when we need to pause. И моменты кризиса на самом деле являются теми моментами, где нам следует остановиться, взять паузу. And look within and discover where we have taken, which way we have taken our journey. И чтобы остановиться и взглянуть, куда вообще ведет наше путешествие. There is, according to spiritual wisdom, there is an original plan, a greater plan of the divine for all of us and for this earth. И согласно древним представлениям, для этого мира, для каждого из нас есть очень глубокий и более обширный план. But there is a virus which gets into our system and we tend to take a different route. Но в эту систему попадает какой-то вирус, и нам хочется взять другое направление. Up till a point it works. До какого-то момента это действительно может помочь. But after a point, a corrective is needed. Но после какого-то момента все нужно делать корректировки. The virus in the system is that we believe life is meant for happiness. И этот вирус, который попал в эту систему, заразил эту систему, состоит в том, что все мы считаем, что жизнь нам дана для счастья. But the original plan is that life is meant for progress and happiness comes as a consequence of progress. Но на самом деле истинный план состоит в том, что мы здесь для того, чтобы прогрессировать, и счастье приходит как результат этого прогресса. But when we miss out this first thing that progress will give us happiness and we want happiness somehow, somewhere, any which way, then it leads to a different route. Но если мы упускаем из виду эту идею, что на самом деле наша цель прогрессировать, то вся наша жизнь и садхана, они приобретают другое направление. And as a corrective of nature, we discover that hidden in the happiness that we were pursuing, there is the sense of depression and darkness. И в конце концов мы приходим к ощущению депрессии и темноты. We discover that in the core of success, there is a seed of failure. И мы находим, что в самом сердцевине успеха лежит зерно поражения.
that is a moment when we must reorient ourselves once again. И в этот момент нам нужно взять новое направление. And try to tune ourselves again to the original plan, the original will. И постараться сонастроить себя с той истинной, исконной, изначальной волей и планом. That original will is within us. Will with a capital W. Эта изначальная воля с большой буквы, она находится внутри нас. But it gets drowned in noises, noise of desires, noise of ambitions, and we are unable to hear the original voice that is showing us the right direction. Но она заглушается шумом и голосами наших желаний, амбиций, мыслей, и мы ее почти не слышим, хотя она находится внутри нас. Therefore, the first thing necessary in moments of crisis is to quieten all these surface noises. И поэтому первейшей задачей в момент кризиса является найти мир и утихомирить весь этот внешний шум. And for this, we may call peace, we may call quietude, we may take a little time out and just stay in a moment of quietude within. И для этого нам нужно взять паузу и погрузиться во внутреннее спокойствие, мир, и действительно какой-то внутренний мир найти внутри себя. And in that quietude, we should try to listen to what is it that our original plan is, what is the original will within us, И the divine will. И в этой тишине и мире мы должны попытаться услышать, в чем состоит этот изначальный план и эта изначальная воля внутри нас. And when we are quiet, we will get a little indication, a little direction, a little nudge that this is what the divine will wants within us. This is our highest destiny. И в конце концов мы услышим, что же Божественное хочет от нас, каково наше предназначение, какое наше следующее направление. If we listen to it and change, life blossoms wonderfully. Если мы прислушаемся к этому голосу, то наша жизнь просто расцветет прекрасными цветами. If we do not, then the stifling sense increases more and more. А если мы не послушаем этот голос, то вот эта удушающая атмосфера, она будет усиливаться и усиливаться. There is a beautiful passage. Есть прекрасные строки в Савитре об этом. An absolute supernatural darkness falls on man sometimes when he draws near to God. Абсолютная сверхъестественная тьма падает на людей иногда, когда они приближаются к Богу. And hour arrives when fail all nature's means. И наступает час, когда подводят все инструменты природы. Cast out from their protecting ignorance. Которые защищали нас при помощи невежества. That he at length must cast his surface soul and be the ungarbed entity within. С тем, чтобы, может быть, кто-то сможет помочь. Ритм, по-моему, ты здесь. Just a minute, maybe someone will help. Yeah. Да, это строки из Савитри о том, что иногда вот такой абсолютный мрак нисходит на человека, когда он приближается к Богу, и тогда человек больше не может опереться на внешние инструменты, и ему нужно долгое время отбросить поверхностную душу и быть внутренней
обнаженной сущностью. Wonderful, thank you. So that is Ritam, right? Yeah, that was Rhythm helping me. Thank you so much. Спасибо большое. Wonderful, wonderful, yes. So basically, these are moments when we are pushed out of all our comfort zones. Это как раз тот момент, когда природа нас выталкивает за зону комфорта. Actually, it is a moment of grace. It's a moment of blessing. На самом деле это является моментом милости, и это является благословением. It is the moment when we are being pulled inside to meet our own Creator. Это тот момент, когда нас тянет внутрь, чтобы найти Творца внутри себя. But we miss the opportunity because we are still trying to hold on to the old, which is anyways going to be demolished. Но зачастую мы теряем эту возможность, потому что мы все цепляемся за старое, которое просто предназначено для того, чтобы исчезнуть и быть разрушенным. Something similar we witness now on a much larger scale. И нечто подобное мы сейчас наблюдаем в более широком масштабе. There is on the one side an old world built around ego, money, and such things, satisfaction of desires. This is a whole old world paradigm. С одной стороны, есть старый мир, который построен на удовлетворении эго, желаний, амбиций и всего такого же. On the other hand, there is a new world which is beginning to emerge, like the butterfly from the caterpillar. А с другой стороны, зарождается новый мир, подобно тому, как бабочка выходит и выкарабкивается из кокона. If we hold on to the old way of living, old way of thinking, which is full of fear, distrust, ambition, Если мы пытаемся цепляться за старый способ существования, который полон амбиций, страха и всего такого, то a world which we thought in our ignorance is meant for the satisfaction of our desire, for pleasure, for ego's empire, for ambition. Если мы цепляемся за мир, который, как мы считали, создан для нашего удовольствия, для удовлетворения наших амбиций и желаний, a world built on falsehood and deception. За мир, который построен на лжи и обмане. If we hold on to that, we are on the wrong side of history. Если мы придерживаемся этой стороны, то мы просто на неправильной стороне истории находимся. As the mother put it in one of her messages, мать очень красиво сказала в одном из своих посланий об этом. Men, countries, continents, the choice is imperative, truth or the abyss. Люди, страны, континенты, выбор неизбежен и категоричен. Истина или бездна. Sri Aurobindo spoke of it in the Hour of God. Шри Ауробиндо писал об этом в часе Бога. That there are moments when life moves slowly, evolution is at a slow pace, and there is very little progress that we make. Some progress, but it is still the reign of ignorance. Within that, we make a progress. И в этом произведении Шри Ауробиндо пишет о том, что есть периоды, когда прогресс очень медленный, и он практически его не видно. But there are other moments when there is a leap, there is a jump time. Но есть и другие времена, когда все это происходит, какой-то скачок, прорыв. And during these moments, we see that many things which were outwardly
so dear to us begin to crumble. И в такие времена мы видим, что те вещи и явления, которые были так дороги нашему сердцу, они начинают разрушаться. Mother spoke of this changeover from the old to the new, this leap, in one of her very early talks in 1912. А в 1912 году мать говорила об этом в одной из своих ранних бесед, о вот этом изменении. Again in 1918 or 19, she again spoke about it. И в 1918 году примерно она опять же об этом говорила. She said that nature is now preparing for a new leap. И она говорила тогда, что природа готовится к новому скачку, к новому прорыву. She foresaw that out of man a divine humanity is bound to emerge. И она предвидела, что из человека должен вырасти новое человечество. Just as we had the previous stories of evolution going through a crisis followed by a new emergence, Точно таким же образом, как ранее в течение эволюции человек происходил из более ранних стадий. so also Sri Aurobindo saw in the two great wars and all the upheavals that we have witnessed in the previous century, И таким же образом Шри Ауробиндо видел во всех перипетиях, войнах предыдущего столетия. he saw in it an evolutionary crisis. Он видел в этом эволюционный кризис. Both at an individual level and a collective level, this crisis is coming to actually push us in the direction of growth towards the future. И как на индивидуальном, так и на коллективном уровне это изменение толкает нас к росту и к приближению к новому будущему. So we have a choice either to belong to the humanity of yesterday or to the super divine humanity of tomorrow. И у нас есть выбор либо принадлежать к человечеству прошлого, либо к сверхчеловечеству будущего. Right now, what we are witnessing is a moment of transition. И сейчас мы видим этот переходный период. What we are witnessing is evolution next. То, что мы видим, это следующий шаг эволюции. They foresaw and they worked and gave us a path for the mentalized man to evolve into a spiritualized humanity of tomorrow. И это то, что предвидели и над чем работали Шри Ауробиндо и мать, чтобы человек мог превратиться в новое существо нового мира и будущего. The ego-bound humanity must change itself into a more psychicized humanity, soul-centered, divine-centered humanity. И на смену центрированному на эго человеку должен прийти новый человек, который центрирован на своем психическом, на своей душе, на своей душе. The desire-driven, ambition-burdened man must be driven by the divine Shakti, the divine force. И тот человек, который прежде был движим своими амбициями, желаниями, должен превратиться в существо, в человека, который движим божественной шакти. Our goals need to change from mere personal satisfaction to the collective good of mankind, of earth and all the creatures. И наши цели должны измениться с тех целей, которые были центрированы только вокруг нас, нашего эго, на коллективные цели и на цели, которые центрированы вокруг блага всего человечества. And it is not necessary that whole of humanity changes this way. И совсем не обязательно, что сразу все человечество изменится подобным образом. Evolution always takes place at first in a few. А эволюция всегда происходит в первую очередь в нескольких людях, в нескольких существах.
it may be 100 or even 1,000 human beings who feel the need consciously to grow beyond the frame of humanity. И это может быть сотни людей, а может быть и тысячи, которые будут ощущать в себе это осознанное движение, выйти за рамки текущего состояния человечества. And if they take the resolve, or as the mother said, all that I need is that there should be a yes in your heart. И, как говорила мать, для этого нужно всего лишь глубинное согласие, глубинное «да» в вашем сердце. Then we get into another lane of evolution, evolution fast forward, or the green channel, if you want to put it. И в таком случае мы попадаем в другую линию эволюции, в стремительную скоростную линию эволюции. Доктор Ало говорит, что это похоже на зеленый проход, зеленый туннель, зеленую зону, да, как в аэропорту есть. But she also said that if we try to hold on to the past way of life, then we will be stopped and there will be collapse. Но также мать говорит о том, что если мы будем цепляться и продолжать хотеть жить по-прежнему, по-старому, то все идет, то тогда все будет идти к коллапсу. And those few individuals who will get the inner call to take the leap, just like from the ape to man, so too from man to the divine superhumanity of tomorrow. И те несколько индивидов, которые подобны тому, как ранее несколько, может быть, человекоподобных обезьян, они превзошли и стали людьми, точно так же сейчас эти несколько человеческих существ могут захотеть стать чем-то новым, сверхчеловеком. There they will be the pioneers, and their leap itself will help the rest of humanity to come up to at least a more harmonious and a more beautiful level. И такие существа, они станут пионерами, первопроходцами этого, и они впоследствии помогут всему человечеству прийти к более полноценной гармонии. This is the demand and the call of the Divine Mother for all of us. И это то, что мать хочет и к чему призывает каждого из нас. And all that she is asking is, are we ready? И все, о чем она спрашивает, готов ли каждый из нас. So let me close this part before we take question and answers with some lines from Savitri. И доктор Алок хотел бы закончить эту часть, прежде чем перейти к вопросам и ответам, несколькими строками из Савитри. И я буду признательна, если, Ритам, ты мне поможешь с переводом сейчас. Yes. So Yeah, I'm asking Ritam to help me. yes, yes. Page 370, Book 4, Canto 3, The Call to the Quest. Okay, so shall I start reading? O force-compelled, fate-driven, earth-born race, O petty adventurers in an infinite world and prisoners of a dwarf humanity. Ритам, будет у тебя возможность перевести? О, вы, земнорожденные создания, гонимы силой и судьбой влекомы, в безмерном мире жалкие скитальцы и узники людской природы гномьей. How long will you tread these circling tracks of mind around your little self and petty things? But not for a changeless littleness where you mend, not for vain repetition where you build. Out of the immortals,
substance you were made. Your actions can be swift, revealing steps. Your life a changeful mold for growing gods. A seer, a strong creator is within. The immaculate grandeur broods upon your days. Almighty powers are shut in nature's cells. A greater destiny waits you in your front. This transient earthly being, if he wills, can fit his acts to a transcendent scheme. Yes, Rita? Доколе будете вы вновь и вновь блуждать ума избитыми кругами в круг ваших жалких «я», вещей ничтожных? Ведь жребий ваш не в скудости бессменной, не в повторении тщетном ваш удел. Вы сотканы субстанцией бессмертия. Вам должно жить в потоке озарения и взращивать в себе живых богов. Провидец скрыт внутри, Творец могучий, и грандиозность непорочная родит и осеняет ваши дни. Всемощь таится в клетках у природы. Великий, славный путь лежит пред вами. Дано земному бренному созданию избрать судьбою замысел Всевышний. So friends, brothers and sisters, what we are going through is essentially an evolutionary crisis. A Итак, massive, Итак, друзья, сестры, братья, то, через что мы проходим, является эволюционным кризисом. It is a massive shift in the Earth's evolution. Это является массивным сдвигом в эволюции Земли. We may or may not understand it. Мы можем это понимать или не понимать. But the evolutionary force will find its way through us. Но эволюционная сила, эволюционный путь, он найдет через нас свою дорогу. Its fulfillment does not depend upon us. И его исполнение совершенно не зависит от нас. It will prepare and find human beings who are ready for the leap. Это движение все равно найдет тех существ и тех людей, через которые оно сможет действовать. But how beautiful it would be if we make a conscious choice and decide. Но как бы прекрасно было, если бы каждый из нас осознанно сделал этот выбор и принял это решение. To belong to the future that is fast emerging out of the folds of darkness like the sun of tomorrow. И если бы каждый из нас принял это решение, принадлежать будущему, точно так же, как солнце восстает из тьмы. This is the transformation that Sri Aurobindo and the Mother speak about. A radical change of inner consciousness and outer instruments, both. Именно об этом изменении, об этой трансформации говорит Шри Ауробиндо и Мать, о радикальном изменении внутреннего и внешнего сознания. The change of inner consciousness means a constant state of inner peace, inner joy, and unerring knowledge coming to us as revelation, inspiration, intuition, a state of constant overflowing of divine sweetness and love and beatitude and ananda
И внутреннее изменение сознания предполагает находиться в состоянии внутреннего покоя, inner peace, then what? Sorry. Bliss, Блаженство, intuition, интуиции, love, любви, love, beatitude, красоты, sweetness. сладости. Thanks. But this is one aspect of it. Но это является лишь одним аспектом этого. The other is a change of the instruments through which the divine Shakti will express itself upon earth. А другой является изменением того инструментария внешнего, через который божественная шакти сможет воздействовать на Землю. Right now, our brain, our heart, and all our organs, they are capable of receiving an amount of animal and human energy. И на данный момент наше сердце, наш мозг, наши внутренние органы, они пока что служат по законам человеческой и животной природы. If anything greater and vaster comes, it feels fatigued, tired. Если приходит что-то более возвышенное, более высокое, то они просто очень быстро устают от этого. That is what happens to many of us when we read the Life Divine or Sri Aurobindo's works, that the brain gets rapidly tired initially. И именно это мы испытываем все, когда часть из нас испытывают, когда мы читаем «Жизнь божественная», какие-то другие труды Шри Ауробиндо, и просто мозг в какой-то момент перегружается и выключается. Or if a greater love and sweetness begins to flow through our hearts, then the heart is unable to contain that vastness. Либо если любовь и блаженство начинает течь через наше сердце, то мы не можем долго терпеть эту широту и эту любовь. Our human system, our nerves are built right now for pleasure and pain. They are not yet ready to receive and transmit pure ananda. И наше тело, наши нервы, они пока созданы таким образом, чтобы испытывать удовольствие и боль, и они пока не предназначены, не могут испытывать божественную ананду. So, as this inner consciousness changes, the outer instruments will also adapt, assimilate, and later on undergo a transformation. И вместе с изменением внутреннего сознания наш внешний инструментарий тоже будет адаптироваться, ассимилировать новые навыки и тоже будет проходить определенного рода трансформацию. Until the within and the without become one single divine unit. До тех пор, пока внутреннее и внешнее не предстанет в виде одного божественного союза. But such a divine being will not feel itself cut off from the rest of humanity and the rest of creation. Но такое существо не будет себя чувствовать отделенным от другого человечества и от других людей. By its very nature, he will be a universal being, always engaged in the good of all creatures. И по своей природе, по своему естеству он будет соприкасаться и иметь контакт со всеми существами, всеми созданиями. Он будет универсальным человеком, универсальным существом. It may sound difficult, but as we proceed on the path, the difficulty becomes easier and easier and easier. Это может быть звучать непросто, но как только с нашим прогрессом по пути наши трудности будут становиться все легче и легче. And most importantly, the grace and love of the Divine Mother are there. Her help is there
to carry us through this bridge, perilous bridge in time that we are witnessing today. И что The самое grace and the важное, love. и что самое важное, милость и любовь матери, она всегда с нами, ее поддержка всегда с нами, и она помогает нам в любой момент перейти этот мост изменения, трансформации. She is calling us towards the future. Would we listen to the call, or Она. would we turn back to the past, fall back into the past? И мать зовет нас к будущему, в будущее. И пойдем ли мы на этот зов, или все же мы отвернемся на дороге прошлого? This is the choice we have to make. И этот выбор должен сделать каждый из нас. During this moment of crisis, which is actually a moment of transition В of этот, time. в этот период кризиса, который на самом деле является периодом, переходным периодом. A transition as radical or even more radical than the leap from the ape to man. Этот переход является еще более радикальным, чем переход от обезьяны к человеку. As the mother put it, we have to choose between belonging to the animal humanity of yesterday or the divine superhumanity of tomorrow. И как говорила мать, каждому из нас нужно сделать выбор, принадлежим ли мы человечеству прошлого или к сверхчеловечеству будущего. Thank you. Спасибо. So now we can have question answers if there are or anything else. И теперь мы можем приступить к вопросам и ответам. Если у кого-то есть вопросы, то можете их задать, только просьба их формулировать кратко, чтобы я могла перевести сразу суть. Да, можно такой Да. вопрос? Да, да. Переведете? Хотелось бы понять вот видение, да, значит, сейчас маленько сформулирую. То есть какие на сегодняшний день вы видите вот эти, грубо говоря, ростки света, да, среди текущего кризиса, которые бы показывали, что вот этот переход, который происходит, он неминуемо ведет к нас к чему-то более светлому. То есть какие видно на сегодняий день какие признаки? Позитивные изменения в мире, да, на глобальном уровне. Ага, все поняла, сейчас приведу. Okay, so Alexander is asking which signs of this new world emerging and new light in the future, which signs do you see, Dr. Alok? It's a whole subject, but I'll name a few signs. Okay. Да, он сказал, что это, конечно, заслуживает отдельной сессии, но несколько признаков он такие, конечно, расскажет сейчас. First sign is the breaking of the boundaries of material science itself. Первое — это то, что рушатся преграды и ограничения, границы самой науки. It has entered into a land of infinite possibilities. Наука сейчас вступает в зону и землю бесконечных возможностей. The second sign is in the fields of knowledge such as psychology, biology, medicine, there is a turn towards holistic understanding and holistic healing of a human being. Да, и вторым признаком доктор Алока называет то, что в биологии, психологии и других подобных науках сейчас начинает доминировать, проявляться холистический принцип, целостный принцип. The third sign
all over the world, there are at least few human beings who feel the need of a larger unity, world unity, and peace within all of us. There is world over, few individuals have that aspiration. И третьим признаком доктор Алок видит то, что существуют в мире люди, их может быть немного, но они существуют, которые искренне стремятся к единству, человеческому единству и гармонии между людьми. Yes. The fifth sign is an upsetting of the old world order with regard to man-woman relationship. И следующим признаком доктор Алок видит это то, что мир мужско-женских отношений, он сейчас начинает разрушаться и переворачивается просто. The sixth sign, all over the world, there is a need for a new kind of education because we have realized, at least some people have realized, that the old ways and the old systems have failed to create a beautiful human being. Да, и следующий признак — это то, что многие люди понимают необходимость нового образования, потому что то, как оно сейчас происходит, это просто приводит к неудачам, да, это не способно породить новых хороших людей. Yes. The seventh sign, if we look at the previous century, there were religions and ideologies. But in the present century and toward the later part of previous century, we can actually see a growing spiritual thirst and a turn towards yoga, but in the true sense. И если в следующий признак то, что если ранее было больше распространены религии и идеологии, то сейчас возникает действительно истинная духовная жажда у людей и стремление к йоге в ее истинном смысле. Many other signs, but one of them right now, who could have imagined 50 years back, 30 years back, that all of us from different portions of the world will come together and ponder over what a crisis carries for us in a deeper sense. И доктор Алок еще называет один такой признак. Он говорит, что много других признаков есть, но один из них, что даже кто бы мог подумать, что 50 лет назад или 30 лет назад соберутся вот так вот люди, которые будут задаваться вопросом, что же для нас несет кризис, что для нас является кризисом. Он ссылается на нашу конференцию. Of course, Mother and Sri Aurobindo also spoke of certain signs like the sense of gender difference. It is going to be blurred, and even at the most physical level, it is going to be blurred because the new species will be something unique. Да, и есть еще другие признаки, есть прямо некоторые определенные признаки, на которые указывали мать Шри Aurobindo, и один из таких признаков — это гендерная идентичность, половая идентичность, то, что она будет размываться, и мы сейчас это видим активно. Это происходит потому, что супраментальные существа, у них не будет пола, они будут как бы не пола. Yes, please go ahead. Yeah. No, I'm done. Yes? Yes, go on, please. So, and one very important, an increasing restlessness and discontent in many sections of humanity for something else. Many are not conscious what they are looking for, but there is a definite growing dissatisfaction with the world as it is. And we want a different world, a new world, but we don't know what it will be. Да, и еще одним признаком доктор Алок говорит о том, что во многих сейчас растет какое-то беспокойство и тревога, и люди понимают, что они хотят новый мир, но они не понимают, какой именно мир они хотят. И вот эти все мысли, это сейчас растет, и мы это все видим. Another sign which the mother spoke of, which is a bit paradoxical.
Есть еще один признак, о котором говорила мать, он немножко парадоксальный. In one of her messages, she said, the future of the earth depends upon a change of consciousness, and the change is bound to come. Да, в одном из своих посланий мать говорила, что изменение мира зависит от изменения сознания, и это изменение сознания, оно просто непреложно должно прийти. But it is left to men to decide whether they collaborate with the change or the change is thrust upon them by the power of crashing circumstances. И именно каждому индивиду дано право решить, либо он осознанно будет принимать участие в этой трансформации, изменения, либо это будет навязано ему посредством разрушающих обстоятельств и сокрушающих его обстоятельств. So we can see those crashing circumstances coming again and again to remind us of the inadequacy of all that we have achieved and all that we have understood. И мы действительно сейчас наблюдаем эти сокрушающие обстоятельства, чтобы они нам показали неадекватность того, что наших предыдущих ценностей как человечества, того всего, к чему мы стремились и чего пытались достичь. At the same time, we see, at least in a certain section of humanity, cutting across barriers of nationality, language, customs, traditions, religion, ideology, who are seeking for a new way of life. И с другой стороны, мы видим в различных, как мужчины, так и женщины, в различных нациях, идеологиях и так далее, мы видим, что они пытаются найти, как жить по-другому. This aspiration is the sign of what this world will be. И это устремление в них является знаком, признаком того, какой будет этот новый мир. All changes begin with this aspiration for change. На самом деле все изменения начинаются с этого устремления к изменению. Then this aspiration takes hold of the mind and begins to bring in new idea forces into this world. И после этого это устремление, оно захватывает ум и привлекает новые идеи, которые могут изменить мир. Take, for example, a simple word called consciousness. Например, рассмотрим очень простое слово, как сознание. How it has set in motion a whole new understanding of human life and creation. Sorry, can you please repeat? How this word has begun to assume a new understanding and has begun to take hold of the human mind. Okay. Consciousness. Да, просто можно посмотреть, как вообще это слово, сознание, как оно начало сейчас быть популярным, как оно начало захватывать умы и принимать новое значение в текущем мире, в текущих обстоятельствах. Next, this aspiration takes hold of the human heart, and the human heart begins to widen out and seek human unity, a larger truth than family and nationality. И потом это устремление к изменению начинает захватывать наше сердце, наша область сердца, и эта область начинает расширяться, и мы начинаем стремиться искать человечество, единство, и перестаем думать только рамками себя и своей семьи. Then this change or this aspiration takes hold of life, and there is an emergence of new forms in the field of education, as I said, new experimentation for a new way of life. И далее это устремление начинает проникать и захватывать область жизни, и начинают возникать, например, новые формы образования и тому подобное, о чем говорил доктор Алок.
look at life breaking barriers, long established barriers of religion and culture in the form of transcultural, cross-cultural marriages. Ну, мы можем даже посмотреть на то, как жизнь разрушает те преграды, которые очень долго были установленными, например, межнациональные, межкультурные браки и союзы. The breakdown of old institutions and new ones emerging. For example, То, как разрушаются старые институты и возникают новые. Вот сейчас пример он приведет. marriage itself, instead of being a legal or a religious document, is now more and more based on love and togetherness. Например, институт брака. Если раньше это было основано на какой-то догматике и на каких-то законах, то и религии, то сейчас это больше основано на любви и взаимоотношениях. An inner union rather than an outer compulsion. И больше на внутреннем побуждении к союзу, чем на внешнем принуждении. And finally, this aspiration will show itself in the body itself. И в конце концов, это устремление к изменению проявит себя в теле. And last 50 years, which is a very, very, very short time, И в последние 50 лет, которые на самом деле являются очень-очень коротким промежутком времени, from the evolutionary point of view, a very short time, если посмотреть с эволюционной точки зрения, то это очень мизерное время. there are changes being observed in the human body itself, change in height, change in certain functionings, the way it functions. These changes, the way the brain functions, these changes are beginning to be observed. И вот за этот период наблюдаются радикальные изменения в человеческом теле, в, например, высоте человеческого тела, то, как функционирует мозг и так далее. For example, it was believed that the brain cells do not grow beyond a point of time. Например, раньше предполагалось, считалось, что после какого-то времени мозг перестает расти, новые клетки мозга не появляются. But modern research would tell us that no, it can continue to grow. There is no limit to its possibility. Но современные исследования говорят обратное, что нет, мозг может непрерывно развиваться и расти непрерывно, там нет какого-то лимита. It was believed that we are the product of genes and heredity and we can do nothing about it. Раньше считалось, что мы являемся продуктом генов нашей и наследственности, и мы просто ничего не можем с этим сделать. But there are studies, very, very limited studies, but there are studies that point out that maybe genes are not all. Something within us, like a conscious will, can turn on or turn off the switches. Но сейчас есть некоторые немногочисленные пока что исследования, которые говорят о том, что, возможно, гены не являются настолько определяющими, что, возможно, качество нашего сознания может включать и выключать какие-то гены в нас. We are discovering that our very immune system can respond to thought, can respond to will, can respond to faith. И сейчас есть исследования, открытие, что даже наш иммунитет, наша иммунная система может откликаться и проявлять нашу волю, наше сознание и наши какие-то мысли. And this is just the beginning. Within 50 years is nothing when we look at the history of evolution. Change of evolution takes place over hundreds of years. И это проявилось всего лишь за 50 лет. Это просто какая-то маленькая точка, если рассматривать эволюцию целиком, которая длилась какие-то многочисленное время. 50 лет — это просто очень маленькая точка. To sum it up, since the 60s or 50s, man has broken the barriers of outer space
and he has also broken the barriers of inner space. И если просуммировать все сказано где-то с 60-х, 70-х годов 20 века, человечество и человек, оно преодолело преграды как внешнего, так и внутреннего пространства. What I mean by this breaking of inner space, outer we understand, is that our identities, such as were given to us by surname, by religion, by certain culture, man has begun to explore another dimension, a subjective dimension. Да, и если говорить про внешние преграды, как они преодолеваются, тут все понятно. Но если говорить о внутренних, то человек раньше он отождествлял себя там с кланом, с родом, с фамилией, но сейчас он начинает исследовать, кем же он является. Это такое субъективное исследование. And this is a wonderful possibility. It's teeming with endless possibilities, this entry into the subjective space. Это просто великолепная возможность. Это раскрывает перед нами бесконечное количество путей и возможностей для развития. And as I said, it is just a small infant beginning. As this new world grows, many more things will come up. И, как я уже сказала ранее, это всего лишь самое-самое начало. И по мере того, как будет проявляться новый мир, будет приходить еще больше новых вещей и явлений. Намасте. Есть ли у нас еще какие-то вопросы? I'm asking about extra questions. Yes. Могу я спросить вопрос? От Нелли. Да, конечно. Да. То есть у нас сегодня была тема, Андрей вел про ведических богов. И там упоминались ведические боги Варуна, Митра. Леша, давай ты сразу на английском. Да, на русском, потом сразу на английском тогда задашь. Хорошо? Переведешь прям. Да, и разговор был о том, что какую роль они могли бы играть в интегральной йоге, если вообще играют, и почему мать низводила в учеников знамений, допустим, призывала, да, вообще стоит их призывать или нет. Или какую роль они в эволюции могут сыграть? Окей, переведи, пожалуйста, свой. Только отойди, пожалуйста, у вас очень сильное эхо. Куда мне идти? Сейчас отойду. А там связь не будет. Алло, меня слышно? Да, переведи, пожалуйста, вопрос для доктора Алока. Yes. Yeah. Hello, Dr. Alok. Yes, we were talking about Vedic gods, which Aurobindo mentioned in Secret of the Veda, this book of like Aryaman, Mitra, Bhag, and others. Varuna, what kind of roles they can play or in evolution, or why the mother brought them down to some disciples like Nalini and Amrita and others? Okay. If there is any role at all. Yes, it's a question which concerns. Yes, thank you so much. Thank you. So it's a question that concerns primarily the Vedic deities. 4 Vedic deities who are regarded as the guardians of the sun. Now, sun is, of course, as we know, the supramental. Oh, sorry. Yeah. Да, этот вопрос касается ведийских божеств и ведийских божеств, которые говорятся как хранители, которые определяются как хранители. Yeah, go on. So Vedic seers in their process of ascension of consciousness, ведические провидцы в своем процессе восхождения сознания, they reach the limits to which the human consciousness could ascend.
На самом деле в этом процессе есть пределы, до которых может восходить именно человеческое сознание. And they saw beyond a supramental world, a perfect consciousness. И там наверху, за пределами этого, находится супраментальный мир, совершенный мир сознания. And they wanted to bring that consciousness at least into the mind. И они хотели принести это сознание как минимум, по крайней мере, в область ума. Hello, can you hear me? Yeah, I hear you, and you? Yes. So the rishis wanted to bring that consciousness into their mind. И риши хотели принести это сознание в их ум. But what they succeeded in doing was to bring some of the rays, not the sun itself. Но то, в чем они преуспели, это не низвести только некоторые лучи, а не само солнце. The rays are certain powers and forces unleashed by the one divine consciousness which the sun represents, the supramental. И эти лучи представляют собой аспекты, какие-то частные проявления этого целостного солнца, которое представляет собой божественное сознание. But these rays themselves gave them tremendous powers, tremendous possibilities like intuition, illumination, revelation, etc. Но даже эти лучи, аспекты этого сознания давали им какие-то поразительную интуицию, озарение и так далее. But when they wanted to go beyond, they met these four guardians on the gates of the sun. Но когда они хотели пройти дальше, они встретили этих 4 хранителей солнца. These four guardians, or the four Vedic deities, were Varuna, Mitra, Ariman, and Bhag. И эти 4 стражи, эти 4 хранителя этого солнца были 4 ведийскими божествами: Варуна, Митра, Арьяман и Бхага. Varuna is the power of vastness. Варуна является собой силу, могущество, широты, обширности. He makes the consciousness vast, vast, vast. Он помогает сделать сознание обширным, широким, очень широким. And Mitra is the power of harmony and love. He harmonizes all the different elements. А Митра является собой силу, могущества, гармонии и блаженства. Он гармонизирует все наши внутренние элементы. But since this journey also includes opposition by the forces that do not want us to evolve, но поскольку наше путешествие сознания включает в себя также и враждебные оппозиционные силы, которые препятствуют этому восхождению эволюции, so there is this Godhead called Aryaman, who is the warrior who battles against darkness. И именно поэтому есть еще одно божество, Арьяман, который помогает сражаться с этими враждебными силами. And when these gods have prepared us, then we have Bhag, or the Godhead, who gives us joy, enjoyment, but not pleasure, a divine enjoyment in everything. И когда эти силы побеждены, то проявляется следующее божество Бхага. Это божество божественной радости, но это не о человеческом удовлетворении, не человеческом наслаждении, именно божественной радости и ананды. What it means practically is that when a human consciousness has grown vast, when the human consciousness learns the law of harmony, when the human consciousness, okay, yes, please. И на практике это означает то, что
когда человеческое сознание человека, оно научается быть обширным, широким, когда оно научается жить в гармонии, обретает эту гармонию. When it has battled against the forces of darkness and division, Когда оно может сражаться против сил невежества и тьмы, then it can rightly enjoy all life upon earth. Then it will receive the right kind of enjoyment at every level, in all the details. именно тогда это сознание сможет получить доступ к радости, блаженству на всех уровнях своего существа, к истинной радости и блаженству. They foresaw this possibility, but the project could not go beyond a point. И эти древние риши, провидцы, они предвидели такие возможности, но они не могли пройти так далеко. Because a certain number of human beings have to be ready for it. Потому что для исполнения этого необходимо, чтобы некоторое количество человеческих существ уже были готовы к этому. It cannot be the individual achievement of one rishi, two rishis, or a few rishis here and there. Это не может быть каким-то индивидуальным достижением одного, двух, трех риши тут, там. So we see nature come down from the Vedic age to prepare the mass of humanity. И именно поэтому, Different levels. именно поэтому мы видим, что вслед за вот этим ведийским символическим веком некое такое спад сознания именно для того, чтобы подготовить все массы, общую массу людей, их сознанием. But now, at least a sizable number of humanity is ready to break the barrier. Но теперь уже готово достаточное количество людей для того, чтобы эта преграда, этот барьер был преодолен. And knowing that the time has come now for breaking of the barrier, we see the coming of Mother and Sri Aurobindo. И зная, что имея это знание, что этот барьер уже готов быть преодолен, именно в тот момент пришли Мать и Шри Ауробинда, Who have come to make it very easy for us by breaking the barrier herself. This is what is the experience of 29 February 1956. И мать, это была одной из задач матери, сделать прохождение этого барьера очень простым. Это одна из 100 вещей, которые она сделана. Это описано в The реализации. supramental consciousness rushes down now on earth. It is available and accessible. Да, это как раз описано я так понимаю, 59-го года, да, 1959-го, это нисхождение, когда супраментальное нисхождение. 56-го года. 56-го, окей. So we don't need, So we don't need to go now. Да, это как раз нисхождение супраментальная и супраментальная реализация 56-го года, когда мать пробила этот барьер, и супраментальное сознание просто потоком хлынуло на землю. Yes, go ahead. So we don't need to go through that long process of the rishis from one god to another, which was a very long process. И теперь нам не нужно проходить тут весь долгий, утомительный процесс, которому следовали древние риши, от одного божества к другому и так далее. Now it is available and we have to become ready to receive it and prepared to embody it. И теперь это сознание, оно доступно для каждого из нас. И то, что нам нужно сделать, это подготовить свое существо к восприятию и воплощению, физическому воплощению этого сознания. It is like the old time communication where through birds or animals or human beings, people were communicating through long distances. But now we have it all on the tip of the button.
Это очень похоже на то, как раньше люди использовали почтовых голубей или для того, чтобы отправлять сообщения, или какие-то другие посланцев, животных. То есть это занимало неимоверное количество времени. А сейчас это просто вот мы нажимаем кнопку, и все происходит, наше послание уходит адресату. So now the process is to open and receive. И сейчас наш процесс состоит в том, чтобы просто открыться и воспринимать это сознание. And to make it still easier, we have the mother's love, which can make it much, much more easier for us. И чтобы сделать это еще проще, этот весь процесс, с нами присутствует любовь и поддержка матери, с которой все происходит намного проще и намного мягче. For who is the mother? She is the mother of all these gods. Потому что чьей матерью является она? Она является матерью всех этих божеств. And when we open to her, and when she comes to us, all these gods naturally come and follow. They are her children. Потому что когда она приходит к нам, или когда мы ей открываемся, она приходит к нам, то за ней следуют все эти боги, ведь они являются ее детьми. This secret, the secret of divine love, the secret of the advent of the divine mother, the secret of divine sacrifice in matter is what the Vedic rishis missed. Именно это упустили из виду древние риши, этот секрет Божественной Матери, ее нисхождения и ее присутствия, ее поддержки, ее любви. Or we may say that the time was not ready, so this great secret was not given to them. Или мы можем сказать, что тогда просто время и пространство не было еще готовы, и поэтому им этот секрет не был открыт. But we are fortunate to receive that grace and love. Но мы с вами, мы удачливы и имеем это счастье, что нам открыт этот секрет. So we don't need to go through all that complicated, long process of actually doing the yajna and all those mantras. All that is now compressed in one single word: Mother, Ma, Ma. И нам теперь не нужно проходить и делать такие длительные церемонии, яджни и так далее, которые делали раньше. Для нас все это сейчас собрано в одном слове: мать, ма. Okay, thank you. Спасибо. Oh, I see. It looks like the time has come to the end. It was so quick. Yes. But It's wonderful. Yeah. Если у нас есть какой-то еще вопрос прям серьезный, который мы хотели именно доктору Алоку, я могу спросить, может ли он задержаться на 5 минут. Ну, это если есть какой-то вопрос. В принципе, у нас сейчас тоже сессия будет, когда мы сами можем обсудить, но... I'm asking whether there is some very urgent question which is needed to be asked exactly for you. But... Otherwise, we can always meet again another time, and we can have question answers based on this. Yeah. Да, доктор Алок больше предлагает... in Pondicherry? Ритм спрашивает, как погода в Пондичерри. Okay. Да, доктор Алок предлагает, может быть, если действительно есть вопросы к нему, то встретиться в другой раз и выделить специальную сессию вопросов-ответов на основе того, что мы сегодня услышали, может быть, вот так. So yeah, I have translated that if there is any request on extra session, I will let you know. So I will discuss with Folk and let you know. So Yes. Thank you so much for joining us and just giving us this wisdom. Thank you. It's Best a regards joy. to the ashram, to everybody there.
Thank you, thank you, thank you. It's a joy. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Disconnect. Okay, thank you. Okay, thanks. So you can just, yeah, leave the conference. Thank you so much. Thank you, thank you. Bye. So yeah, Sushil, you can disconnect Dr. Alok, and that's fine. Thank you so much for organizational support from your side. Так, друзья, можете включать видео обратно. У нас сейчас будет сессия вопросов-ответов. Я предлагаю сделать буквально 5 минут перерыв и, соответственно, в 4 часа 5 минут встретиться и, ну, не встретиться, а просто продолжить наше общение. Мы можем обсудить какие-то моменты, которые остались необсужденные с доктором Алоком. Если есть вопросы, которые вы бы хотели именно ему задать, и нужна какая-то дополнительная сессия, то тоже это обозначьте, и тогда на основе этого, может быть, мы можем организовать еще дополнительную встречу. Вот. И у нас будет сессия обратной связи закрытия конференции. В 4 часа 5 минут мы продолжаем. Спасибо. Надя, до скольки мы планируем? Я думаю, что вот нас 20 человек сейчас здесь. Я думаю, что за час-полтора мы должны успеть. Вот. Может быть, мы раньше успеем. Ну, у меня такое предложение, как бы сделать такую компактную обратную связь по тому, что происходило эти 6 дней. Ну, хорошо бы до 17. Да, Надежда, может быть, что-то сделать с паролем, доступом и так далее, потому что мы так засекретились, что сегодня мало кто присоединился. Человек 10 просто вывалилось. Может, в открытый доступ все-таки сделать на ВК, ВКонтакте. Да, ну, там открыто, у меня сообщения открыты, то есть можно было мне написать, все, кто написал до начала сессии, я им ответила, и, собственно, все присоединились. Проблемы с этим не было. Вот. Просто часть людей сегодня не могут, они мне писали, что мы сегодня не можем, там они работают, у них какие-то моменты. Вот, я сейчас, да, проверю, кто мне написал за время сессии, потому что сообщения открыты, если что, я тоже кину сейчас ссылочку, чтобы она была доступна. Через 5 минут встречаемся, продолжаем встречу. Спасибо.